Спасатели помогают попавшим в беду туристам, которых непогода застала в палатках в походе. Кроме того, в снежные заносы массово попадают автомобили. На кадрах видно, что из-за метели видимость на дорогах значительно ухудшилась, что представляет большую опасность для участников дорожного движения. Спасатели оказывают помощь водителям, попавшим в метель на акватории озера Байкал. Особенно сложная ситуация сегодня на акватории озера Байкал в проливе Малое море, где зарегистрированы порывы ветра до 35 метров в секунду и метель, сообщил заместитель начальника ГУ МЧС России по Иркутской области Роман Пешков. Сотрудники МЧС просят воздержаться от поездок по ледовой переправе. Водителям рекомендуется переждать непогоду.